Мама, я домой уже не вернусь. Я стал жертвой кровавых вторжений. Пошел на войну за другую страну, на фронт чужих убеждений. Мама, мамочка, вот бы время мне вспять повернуть и трупом не стать в полях Украины. Попытайся домой хотя бы тело вернуть. Скажи матерям готовить могилы. Мама, я домой уже не вернусь. Все испортили пули шальные. Не смогу тебя больше так сильно обнять. Твой навеки. Сын Беларуси, а не России.